Здравствуйте, дорогие друзья, с вами снова МДКмен, и наша сегодняшняя тема будет «Как же приготовить картофель в микроволновке». Для этого мы берем картошку, она у меня уже почищена, ножик, разделочную доску, приправы, какую вам лучше будет. Тут у меня приправа для курицы и для свинины. Надо взять соли, блюдце и глубокую тарелку. Для начала мы должны пластинками разрезать картофель. Это уже нам не нужно. Я думаю, не будем. Вот получились у нас вот такие пластинки. Для начала мы их выкладываем в глубокую тарелку. Вот достаточно мне будет вот этого. После этого берем соль, примерно, по вкусу, примерно вот столько. Мне вот так достаточно. Ложим, размешиваем. Это еще не все. После этого мы еще должны взять растительное масло. Вот. И немного налить в тарелку, чтобы картофель не слипался. Вот примерно вот столько. Этого будет достаточно. Закрываем. После этого снова размешиваем так, чтобы каждый ломтик пропитался маслом. И вся соль была на разных ломтиках, а не на одном. Вот мы размешали. Теперь мы берем приправу. Я положу приправу для курицы и приправу для свинины вместе. Сначала возьмем приправу для свинины. Вот этого будет достаточно. И приправу для курицы. Вот этого будет достаточно нам. После этого снова тщательно размешиваем, чтобы приправа пропитала каждый ломтик. Вот мы замешали, получилось у нас вот так вот. После этого мы выкладываем на тарелку по одному ломтику. Получилась вот такая заготовочка у нас. После этого мы отправляемся убирать в микроволновку эту заготовку и ставим на 4 минуты.